И здравствуй, мой дорогой друг! Наконец-то и до нас начали доезжать игровые ноутбуки с RTX 40 серией. Как ты, наверное, уже понимаешь, на обзоре у нас сегодня будет MSI Bravo. Из комментариев я знаю, что, возможно, ты недолюбливаешь MSI, но разговор сегодня не совсем о нем. Конечно, мы рассмотрим конкретно этот ноутбук, но гораздо интереснее для меня лично, как в принципе показывает себя видеокарты RTX 40 серии. На обзоре у нас сегодня будет MSI Bravo 17 с Ryzen 7 поколения и видеокартой RTX 4050. Как обычно, меня зовут Ярослав, ты находишься на территории ноутбуков MyTechno. И способна ли RTX 4050 навязывать конкуренцию RTX 3060? Давай разбираться вместе. Ну, разумеется, сначала, конечно же, мы пробежимся конкретно вот по этому ноутбуку MSI Bravo 17 C7V. Что же в принципе такое MSI Bravo? Если честно, я сам достаточно сильно плаваю во всех этих модельных линейках MSI, и чисто визуально есть ощущение, что это по сути как та же катана. Возможно, только с немного более интересным железом. Но по исполнению корпуса ощущается прям вот катана. Хотя не могу не заметить, что вот рисунок вот этот на крыше, вот этот дизайн вот этих линий один в один повторяет MSI Pulse, который у нас недавно был. И я хочу сказать, что Pulse воспринимался побогаче. Вероятно, за счет того, что здесь был алюминий. Здесь же у нас точно такой же ординарный пластик, как и на катане. Даже принцип того, как они делают здесь логотип, точно такой же, как на катане, только сам логотип другой. Там у нас был дракон в щите, здесь у нас птичка в кружочке. Вероятно, может быть, это какой-то феникс. Единственный цветной элемент здесь это красный глазик у птички. Непонятно, это от недосыпа или от нервных срывов, но не суть. Стандартная фишка у MSI, то что экран открывается на 180 градусов. Это, конечно, очень прикольно, если только мне кто-нибудь объяснит, зачем это. Ну, впрочем, может быть, кому-то это и надо. На удивление, все их утяжелители в корпусе дают о себе знать, и разворот на 180 градусов делается одной рукой. Помимо прочего, хочу еще отметить то, что клавиши WASD и клавиши питания сделаны из прозрачного, точнее полупрозрачного такого дымчатого пластика. Это, вероятно, они подсмотрели у TUF Gaming от Asus. Честно говоря, я не фанат такого решения, потому что сделать его красиво достаточно сложно, но есть как есть. Во всем остальном это все тот же бюджетный MSI, как вот на мой вкус, на мой взгляд, дешевый пластик. Ну, дизайн какой-никакой все-таки есть. Я не могу сказать, что это смотрится как-то плохо. Смотрится нормально. Ну, кроме того, что немножко дешево. RGB подсветку нам не завезли, зато хотя бы она не красная. Она здесь у нас синяя, что уже на голову лучше, чем у катаны. Но при этом то, как светятся вот эти вот клавиши из полупрозрачного пластика, WSD и кнопка питания, ну, сомнительное удовольствие. Делать это было в принципе не обязательно, как мне кажется. Появились какие-то откровенно детские рисунки на вот этих вот клавишах-стрелочках. Зачем это было делать? Вообще непонятно. Цифровой блок хоть есть, но он какой-то маленький. Ну, как у катан, да. Я не могу сказать, что им удобно пользоваться. То есть, ну, он как будто бы есть для галочки. И все тот же прикол MSI, что функциональная клавиша только одна, находится справа. И сделать вот такое вот сочетание клавиш, но я не дотягиваюсь до увеличения или уменьшения звука. Конечно, можно настроить это так, что функциональную клавишу вообще можно не использовать, но я привык делать так, мне это неудобно. Тач почти такой же, как был в MSI Pulse, маловат, не очень хорошо, не очень приятно палец по нему скользит. Вот что это? Ну так себе. Клавиатура, если честно, тоже большого восторга не вызывает. Ну, есть и есть. А вот что касается звука... Конечно, он здесь недостаточно объемный и глубокий на мой вкус, но при этом достаточно громкий.
То есть, ну, такой середнячок. Наверное, как и в целом весь этот ноутбук, уверенный середнячок. Звезд с неба не хватает, но и прямо обругать его я тоже не могу. Смотри, что еще у нас тут по наклеечкам. Max Switch. Переключение между дискретной и встроенной графикой. Это неплохо. Cooler Boost 5. Что бы это ни значило, они явно гордятся своим охлаждением. Позже проверим. Matrix Display. Очень интересно. Понятия не имею, что такое Matrix Display. На сайте MSI на этот счет одна вода. Все, что мне удалось выяснить в интернете про Matrix Display, это то, что это возможность подключения дополнительных дисплеев, что в принципе не новость, но в теории, возможно, речь идет о том, что есть возможность подключать не один, а больше дисплеев в высоком разрешении, вплоть до 2К или 4К. Ну и что у нас по внешним интерфейсам? Под левой рукой у нас зарядка и два USB-A, один быстрый, один обычный. Под правой рукой у нас комбинированный вход джек 3,5 мм под наушники и микрофон. Еще один USB-A быстрый, быстрый USB Type-C, HDMI порт и LAN порт. Все стандартно, все на месте. И зарядкой мы комплектуемся на 200 Вт. Но, разумеется, самое интересное в этом ноутбуке, конечно же, это не то, как он выглядит, а то, что у него внутри. Поэтому вот по характеристикам давай сейчас подробненько и пробежимся. Итак, что у нас здесь на борту? По матрице. Мой любимый размер 17,3 дюйма IPS Level. База. Как обычно уже у MSI, как и у других многих производителей, не ставят сейчас в лоб IPS матрицы, ставят матрицы уровня IPS. У всех это своя разработка, из чего они их делают и как, неизвестно. Вот тебе скрин модели, можешь прогуглить. По характеристикам это все очень стандартно. Full HD разрешение 1920 на 1080 точек. Частота обновления экрана 144 Гц. По яркости и цветовому охвату ничего примечательного. По процессору у нас здесь Ryzen 5 7-го поколения 7535HS. Это платформа Rembrandt R 23 года. Процессор имеет 6 ядер, работающих в 12 потоках на частотах от 3300 МГц базовой частоты до 4550 МГц турбочастоты. Теплопакет процессор имеет 54 Вт и встроенную графику ни много ни мало Radeon 660M. Весьма неплохой процессор, надо сказать. Конечно, это не самый топовый и не какой-то супер прорывной процессор. Это просто очень хороший, уверенный процессор, современный, свежий, 7-го поколения. По большому счету, это примерно то же самое, что и был 6600 в 6-м поколении, только немножечко лучше, немножечко более современнее и мощнее. Едем дальше. По оперативной памяти и накопителям. Здесь у нас в стоке 16 гигабайт DDR5 с частотой 4800, двумя планками, работающими в двухканальном режиме. По накопителю очередная база 512 гигабайт SSD NVMe, но PCI-Express 4. Ну и, конечно же, дискретная видеокарта. Здесь у нас RTX 4050, это самая базовая, самая низшая видеокарта в 40-й линейке, и при этом она уже имеет 6 гигабайт видеопамяти и 105 Вт мощности. Неплохая такая заявочка для базовой видеокарты. И вот это, пожалуй, самое интересное, потому что есть мнение, что базовая 4050 карта самого начального уровня уже способна конкурировать с 3060 из 30 серии, которая была далеко не самой базовой. Обязательно с тобой через пару минут проверим это в играх, но пока что я очень хочу посмотреть, как это все выглядит внутри. Поехали смотреть на внутреннюю архитектуру. Ну, давай смотреть. Как обычно, очень тяжелая нижняя крышка, явно с утяжелителем. И здесь утяжелитель. Все как MSI любит. Итак, что у нас тут? Ну, видно почерк MSI. По классике у нас здесь два кулера, один из которых чуть поменьше. 3 радиатора, один в бок, 2 назад. Забор воздуха дополнительный при этом осуществляется еще и сверху. Всего 6 медных трубок и достаточно скромные плиты, лежащие на чипах. Да, впечатляющим это не назовешь, но нельзя не признать тот факт, что общая длина трубок, похоже, не слабая за счет того, что это все-таки 17,3 дюйма. Здесь достаточно пространства. Сложно так сразу сказать, будет это работать или нет. Ну что ж, это мы чуть-чуть попозже проверим. Хотя пока что у меня есть некоторые сомнения на этот счет. Оперативная память. То, как любит делать это MSI.
2 слота 1 над 1, DDR5. M2 слоты. Вот он первый M2 слот, PCI-Express 4. А вот он. А вот тут вот нас ждет очень интересная штука. MSI. Это что? У нас здесь есть M2 слот, но поставить в него SSD невозможно. Ну как так-то? При том, что у нас здесь есть закладные, у нас здесь есть крепеж, который явно был здесь со времен, когда в этом корпусе, возможно, жил HDD, но при этом здесь нет никакой возможности закрепить SSD-шку. Хотя порт есть, и порт этот рабочий, BIOS его видит. Я сейчас специально перепроверил в коробке, может быть, у них есть какой-то сюда адаптер, переходничок, какой-то дополнительный кронштейн, но нет. Уважаемые наши восточные друзья с Алиэкспрессов, вот вы озолотиться можете. Копеечный кронштейн сюда сделать, чтобы была возможность поставить и закрепить сюда еще одну SSD-шку. Нет, ну я не могу, MSI, ну как так? У вас здесь есть порт, но его невозможно использовать. Я весьма обескуражен. Ладно, с этим понятно. По динамикам у нас ничего интересного. Самые обычные динамики играют вниз, все по классике. И батарейка 53,5 Вт-часа. Вот как-то так. Вероятно, корпус нам достался в наследство из старых моделей. И переделывать мы ничего не захотели. Ну а как это еще объяснить? Что ж, ладно. Давай-ка посмотрим, как он себя покажет в играх. Традиционно начинаем с Ведьмака 3 Дикая охота ремастер. Низкие настройки. На низких настройках мы получаем около 130 среднего FPS. Очень впечатляющий результат. Идем дальше. На высоких настройках средний FPS у нас будет на отметке около 115 кадров в секунду. Из 5 ноутбуков с видеокартой RTX 3060, которые у нас были на обзорах, самый лучший результат был у Lenovo Legion, и он не превышал 100 FPS. По охлаждению у нас все очень хорошо выглядит, в среднем около 85 градусов на процессоре. Единственное, что можно отметить, система охлаждения чуть-чуть шумновата. Повышаем настройки графики до запредельных. И тут мы получаем что-то около 105 среднего FPS. Тот же вышеупомянутый Lenovo Legion с видеокартой 3060 на этих же настройках графики показывал не более 80 FPS. И по-прежнему у нас все великолепно по температурам. 85 градусов средняя температура на процессоре. Идем дальше, подключаем минимальную трассировку лучей. Очень уверенные средние 70 FPS мы здесь получаем. И надо отметить, что это минимум на 30% больше, чем показывали ноутбуки с видеокартой 3060, которые были у нас на обзорах. Идем ва-банк, трассировка лучей ультра. Все еще максимально комфортный, стабильный игровой экспириенс, в среднем 55 FPS. Максимальное количество кадров в секунду, которое показывали ноутбуки с 3060 из наших обзоров, 35. Удивительная разница. 40-я серия просто господствует над 30-й. Идем дальше, переходим к Cyberpunk 2077. Начинаем с низких настроек графики. Средний FPS, который мы здесь увидим, около 95 кадров в секунду. По-прежнему все максимально стабильно на температурах по процессору. Средние 85 градусов с самым большим пиком в 90-91 градус. На высоких настройках графики в Cyberpunk 2077 в этой сцене мы будем иметь около 90 среднего FPS. Несомненно, свой вклад в быстродействие, конечно же, вносит и процессор, и быстрая оперативная память, и немного более быстрая SSD. Но, тем не менее, результат есть результат. Переходим к впечатляющим настройкам графики Cyberpunk 2077 с подключенным DLSS и получаем около 80 среднего FPS, что также превышает результаты ноутбуков с видеокартой 3060. Там у нас самый лучший результат был около 75. Разница небольшая, но это самый лучший результат среди ноутбуков с такой видеокартой из тех, которые были у нас на обзорах. Даже Gigabyte Aero с видеокартой RTX 3070 Ti показал те же самые 80 FPS на этих настройках графики, как и наш MSI. И не могу не отметить по-прежнему очень удивительно стабильную работу охлаждения. Да, возможно, слегка чуть-чуть шумноватую, но очень стабильную и эффективную.
Подключаем минимальную трассировку лучей. Базовые видеокарты 30 серии RTX 3050 испытывали большие проблемы с трассировкой лучей. Сейчас же у нас все максимально комфортно. Средние 70 FPS это на базовой видеокарте 40 серии. Очень близкие результаты показывали видеокарты 3060, возможно на 5-10 FPS меньше на этих настройках графики. Повышая настройки до средней трассировки лучей в Cyberpunk 2077, мы получим что-то около 50 среднего FPS, вполне комфортно для игры, вполне комфортно для ноутбука. Идем на максимум. Трассировка лучей Ультра Cyberpunk 2077, максимальные настройки графики и около 40 вполне комфортных FPS на самой базовой мобильной видеокарте 40 серии. Это просто поразительный результат. Нужно отметить, что конкретно на этих настройках в этой игре ноутбуки с видеокартой 3060 могли показать результат чуть-чуть выше, но разница составляет около 5 FPS. Идем дальше. Counter-Strike Global Operation. Разумеется, никаких проблем у нас тут возникнуть в принципе не может. Конечно, разброс по FPS не маленький, в среднем получается что-то около 200. Максимально беспроблемный, комфортный игровой экспириенс. Ну и уже практически по традиции мир танков. На максимальных настройках графики, на HD качестве текстур порядка 150 среднего FPS. И по-прежнему все очень хорошо и стабильно по температурам. 80-85 градусов средней температуры на процессоре с максимальным пиком за всю игровую сессию 91 градус. Я просто аплодирую стоя. Ну вот как-то так. Сказать, что я впечатлен, это ничего не сказать. Но должен признаться, что впечатления немножечко противоречивые. С одной стороны, я не в восторге от этого ноутбука, потому что он не зацепил меня. Но да, конечно, это вопрос вкуса и кошелька. Но вот то, как он показал себя в играх, я прямо радовался как ребенок. Да, действительно, самая базовая RTX 4050 вполне себе конкурирует с 3060. Легко. А ты не забывай, при этом мы говорим о базовой, самой дешевой, самой низшей видеокарте из 40 серии против не самой низшей, не самой слабой видеокарте из 30. При этом охлаждение, вопреки всему, что я ожидал, мое почтение. Очень стабильно, очень хорошо, очень уверенно. Да, конечно, немножко шумновато, согласен. Но лично я готов поступаться тем, что ноутбук будет немножечко шуметь под нагрузкой, если при этом это охлаждение будет давать стабильные, безопасные температуры. Вот такой вот он. MSI Bravo 23 года с видеокартой 4050 и 5-м Ryzen 7 поколения. Несомненно, Майтехно рекомендует. А тем временем ты, мой дорогой друг, пожалуйста, не проигнорируй, подпишись на наш канал. Для нас это очень важно. А если же ты по каким-то причинам до сих пор еще не определился с выбором, помни, территория ноутбуков всегда рядом. Ну вот, дожили, приходится выпрашивать ноутбуки на обзор. Уже просто так не придешь и не возьмешь. Так, сказал, характеристики. Но пока что я очень хорошо. Я очень хотеть хорошо. Ну это забавно.